5-й день класса мы работали на Ленинградке, в Гурзуфе, у красивого дома. С него или на него потрясающе волшебные точки. Просто поворачиваясь, и это новый мотив. Я написал вот такую работу. И была задача, когда уже все понятно, была задача написать ее творчески. Где-то кто чувствует, где-то с нарушением тональных связей. Во имя того, во имя задачи, во имя творческой задачи, во имя, что ты хочешь здесь показать. Куда повести зрителя, куда ему вообще смотреть. Оказывается, что тон может быть нарушен тогда, когда ты нацелен на наибольшую выразительность какого-то участка в картине, какой-то зоны, какого-то места, куда ты все ведешь. Здесь две мощные точки, причем та сильнее, она вдали, казалось бы, и в ней больше информации, чем где бы то ни было. Елка в мотиве мощнее, и она вообще в природе, она находится здесь. Но чисто композиционно я так скомпоновал, что она у меня переместилась в другую сторону. Понятно, что это место узнаваемое, но не настолько, чтобы кто-то из узнавальщиков вспомнил, где елка, тут или тут. Это говорит о том, что переписывать буквально то, что ты видишь, нет никакого смысла. А построить композицию так, найти необычное решение, задача трудная, но достижимое тем, что ты делаешь несколько вариантов. Сначала карандашных, потом в цвете. И, может быть, это делать можно в голове, да? И потом ты выходишь на приличного размера холст. Этот размер 50 на 70, я не делал никаких предварительных эскизов. И я записал урок, как он писался, как велась эта работа. На этом классе я сделал довольно-таки много интересных записей, из которых будут смонтированы уроки. И я думаю, они будут очень и очень важны. Этот класс был такой собирательный. Кто-то приезжал, кто-то уезжал, кто-то на один день брал. Я предложил ребятам поделиться своими впечатлениями. 3 интервью я записал. Послушайте. У меня была конкретная цель. Я поработать приехал с тоном. Вячеслава с этим прямо очень все здорово все это объясняется. Мне это очень помогло, да. То есть просто когда начинаешь, это как с музыкой, я опять этот пример, то есть много звуков, какофония, пространство, хаос какой-то, музыки нет. Когда умелый мастер из нескольких звуков может извлечь нечто музыкальное. Так же и с тоном. То есть буквально несколько пятен, правильно сгруппированных, они дают звучание. Вот этому я и учусь в данный конкретный момент. Я понимаю, что это просто частная задача, одна из многих, которым можно поучиться у Вячеслава. Очень мне нравятся люди, как с людьми. Это тоже импровизация. Это надо, конечно, очень много работать с этим. Это так просто не дастся, конечно, да. Ты имеешь в виду, как людей писать? Да, людей непосредственно, писать непосредственно, и смотрю на ваши работы, просто восхищаюсь. Я приехала для того, чтобы посмотреть своему страху в лицо. Художником быть – это большая смелость. И художник, который работает не в студии, а выходит на пленэры – это смелость. Благодаря Вячеславу, вам и содружеству художников ты как бы чувствуешь плечо. И, наверное, какая-то, не только страх, наверное, какое-то подтверждение того, что это все серьезно. Хотя, как сказал барон Мюнхгаузен, улыбайтесь, господа, улыбайтесь. Все самые большие глупости были сделаны серьезным лицом. Это какое-то доказательство самой себе и желание с детства стать художником. Я приехала почувствовать энергию учителя,
Потому что когда смотришь онлайн, это все прекрасно, и это очень значимо, и недооценивать это нельзя. Но когда ты потом смотришь эти уроки, и ты чувствуешь такое ощущение, что человек этот рядом, и он тебе объясняет. То есть учитель тебе объясняет. И урок онлайн, он по-другому воспринимается. И, конечно же, едешь. Я приехала к учителю, потому что я почувствовала одну волну. Вот на одной волне, то есть взгляды близко, энергия. Давно я слышала такое, что самые мощные знания передаются от учителя к ученику. Это самая мощная парампора, цепь ученической преемственности. И вот здесь, как нигде, я это почувствовала. Я вам очень благодарна, Вячеслав. Благодарна. Мне очень повезло. Я приехала в Гурзуф, и для меня, наверное, такой подарок судьбы, то, что я вдруг узнала, что проходят мастер-классы. Так как я рисую акварелью, для меня это было, конечно, авантюра, честно могу сказать. Но я пошла на эту авантюру. Для меня, конечно, это было необычно, но очень интересно. Очень интересно видеть технику и как это все сопоставить масло с акварелью. Удивительные чувства возникают, конечно, спорные, но в то же время такие новые ощущения, новые техники, которые можно применить и в акварели. И то, что ценно, такие знания полученные, работа с цветом, ну и, конечно, такая особая подача преподавателя, которая вот просто расслабляет, настраивает на то, что нужно отдаться чувству, цвету, вообще природе. И вот это вот чувство спокойствия, которое необходимо, наверное, дать настроение картины свое, это очень важно. Не могу сказать, что все у меня получилось, но все-таки это акварель. Но захотелось, кстати, маслом попробовать, и вот это вот настроение ярких картин, ну, атмосферу Гурзуфа тоже. Спасибо огромное. Спасибо за такую удачу. Вот такой подарок, наверное. Не забывайте, пожалуйста, делать свою работу, ставить всяческие, нажимать какие-то кнопки для развития канала. Если у вас есть вопросы, задавайте или комментируйте то, что здесь происходит. И заходите смело в онлайн-школу. В описании к видео, к каждому видео, если его развернуть, там есть ссылка на мой сайт, можно там и работы посмотреть, или зайти по ссылке, которая сейчас появилась, попадете в нужное место. Анонс для примера из моей школы, а потом подробно покажу эту работу. 21 урок. Тепло вечерних огней. Вечернее состояние довольно глубокое, и тем не менее мы находим различия между всеми составными. Есть фонари, которые на ближнем плане, на дальнем плане, море, гора, небо. И все это нужно уложить, работать пятнами и писать быстро, потому что состояние моментально уходит. Интереснейшая задача писать, естественно, нужно такие вещи с натуры, с фонариком. На лбу записан урок, он длится всего там 24-25 минут. А лучше писать такие вещи, конечно, поменьше формат, чтобы успевать, может быть, несколько их в разное вечернее состояние, успевать несколько сделать и уловить вот эти вот нюансы неба меняющегося. Все меняется очень быстро, очень интересно писать. Вечернее — это моя любимая тема. Нужно писать точно, потому что вот безошибочно, что называется. Потому что исправлять некогда. И все нужно разбить на некие составные. Я показываю и рассказываю в уроке, как это все происходит.